я приехал. Лови. У тебя руки заняты. Фу. Испугали меня. А тебя, молодого, надо тренировать. Ты на лодке? Да. А вдруг дно проломишь? Да, она же рассчитана выдержать человека. Нет. Нет? Оно рассчитано выдерживать воду внизу, а, точно. а и человека точно. сверху. Виктор Дмитриевич, как вы туда забрались? Ну, вон дорога-дорога, вы поехал на низ, а я решил у Тенечки велосипед поставить и, как говорится, спуститься, как альпиниста, как так. альпиниста. Опа-на! как альпиниста. опа -на! Есть такая услуга. Санаторий Харол. Для мамочек. Уже, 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 уже не замаскированных. ё Блин, нас брюхом мамочки тут будет тяжеленько. Ну, если она раком, вперед с раком, за раками и, и цепляясь одной рукой за пузика, чтоб ребеночек не шмякнулся раньше времени, другой за корень. Ты видишь? Ты видишь? Моя фамилия Корень. Я перед вами. Корнеяченко. Те, это от отчи наш. Вон церква. Покажи, где-то, где-то, где-то сияют, сияют, но еще все на замке. Маленькая обеденная перерыва. Опа-на! Опа-на! Пустите меня породить, родить, чтобы ей остыть. Подождите, подождите, дайте сбоку. Выкидать бы эту воду? Кидать ты что? Ну, опускать. Опускать. Холодильник. Правда, здесь, может быть, она не дуже холодная около берега. Но все равно должна быть. Должна быть все-таки. О! Плавучая. А вдруг мина? Не. Не. Здесь, конечно, не мо но надо ее её... ой-ой-ой, чтоб она немножко. А это, пожалуйста, кто хочет сделать бизнес бесплатно, арендует у меня территорию. Это называется валерьяна. Нет. Мята. Мята. Если, валерьяна, то И то раз было бы дороже. А, так мята. О. А если бы конопля? На другом берегу. Плыви. Нос по ветру держи. Выкупаться бы это тут сегодня. Я? Утки. Купаться. Разве что зайти по яйцам? Так, пока на паузу.